Псалом 67, начальник ухора, Псалом Давида, песень. «Да восстанет Бог, и расточатся враги Его, и добегут от лица Его ненавидящие Его. Как рассевается дым, ты рассей их, как тает воск от огня, так нечестивые, да погибнут от лица Божия. А праведники да возвеселятся, да возрадуются пред Богом и восторжествуют в радости, «Пойте Богу нашему, пойте имени Его, превозносите шествующего на небесах, и Ему Господь, и радуйтесь пред лицом Его. Отец сирот, и судя вдов, Бог во святом своем жилище. Бог одиноких водит в дом, освобождает узников от оков, а непокорные остаются в знойной пустыне». Боже, когда Ты выходил перед народом Твоим, когда Ты шествовал пустынью, земля тряслась, даже небеса таяли от лица Божия, и этот Синай от лица Бога, Бога Израилева. Обильный дождь проливал Ты, Боже, на наследие Твое, и когда оно изнемогало от труда, Ты подкреплял его. Народ Твой обитал там. По благости Твоей, Боже, Ты готовил необходимое для бедного. Господь даст слово «провозвестниц великое множество». Цари воинств бегут, бегут, а сидящие дома делят добычу. Расположившись в уделах своих, вы стали как голубица, которой крылья покрыты серебром, а перья чистым золотом. Когда всемогущий рассеял царей на всей земле, она забелела, как снег на Селмоне. Гора Божия, гора Васанская – гора высокая, гора васанская. Что вы завистливо смотрите? Горы высокие, на гору, на которой Бог благоволит обитать, и будет Господь обитать вечно? Колесниц Божьих тьмы, тысячи тысяч, среди них Господь на Синае, во святилище. Ты вошел на высоту, пленил плен, принял дары для человек веков, так, чтобы и из протящихся могли обитать у Господа Бога. Благословен Господь всякий день. Бог возлагает на нас бремя, но Он же и спасает нас. Бог для нас – Бог во спасение. Во власти Господа Вседержителя – врата смерти. Но Бог сокрушит голову врагов своих, волосатая темя закоснелого в своих беззакониях. Господь сказал – от васана возвращу, выведу из глубины морской, чтобы ты погрузил ногу твою, как и псы твои, язык свой, в крови врагов. Видели шествие твое, Божие, шествие Бога моего, царя моего во святыне. Впереди шли поющие, позади играющие на орудиях, в середине девы с тимпанами. В собраниях благословите Бога Господа, вы от семени Израилева». Там Вениамин младший, князь их, князя Иуэ, владыки их, князя Завулоновы, князя Нефалимовы. Бог твой предназначил тебе силу. Утверди, Боже, то, что ты соделал для нас. Ради храма твоего в Иерусалиме цари принесут тебе дары. Укроти зверя в тростнике, стадо волов среди тельцов народов, хвалящийся слитками серебра. Расып народы, желающие брани. Придут вельможи из Египта, Эфиопия прострет руки свои к Богу. Царства земные, пойте Богу, воспевайте Господа, шествующего на небесах небес от века. Вот Он дает глазу своему глаз силы. Воздайте славу Богу, величие Его над Израилем и могущество Его на облаках. Страшен Ты, Боже, во святилище Твоем, Бог Израилев Он дает силу и крепость народу своему. Благословен Бог.